Сейчас проект «Сильное поколение» проходит по всей Украине. И такие команды во многих городах Украины, они занимаются детскими программами, социальной работой и общественными работами. Нам предложили поучаствовать в таком мероприятии, как приведение в порядок парка «Металлург». И мы бы хотели послужить этому городу своей командой. Активисты с молодежной организации «Всеукраинская» обратились к городу, к активным жителям с предложением сделать что-то для этого города, в котором они э, будут находиться последние пять дней. И они хотят э, навалиться, как говорится, и их 11 человек, и сделать что-то заметное. И, соответственно, откликнулась э, фракция депутатская «Солидарность», общественная организация «Чисто Никополь», я думаю, еще и другие никопольчане тоже откликнутся на призыв вместе наконец-то хотя бы навести минимальный, минимальное благоустройство в парке металлургов, который единственный из никопольских парков, который в нехорошем состоянии и давно заслуживает хотя бы минимального благоустройства. В субботу был день металлурга, проводился в этом парке. К сожалению, увиденное немножко огорчило. Огорчило а что именно? Что нету пикник зоны чистой, свободной, где люди могут присесть, отдохнуть, на травке посидеть, с детьми поиграться. То есть это в данном парке отсутствует. Мы потихоньку нашими силами, конечно, с помощью городских властей, с помощью гор Автодора, коммунального предприятия, и сейчас они нам очень помогают инвентарем и многими другими вещами. Мы проводили также акции и в парке Победы. Вот сейчас парк Металлургов. Опять же будет парк Пушкина тоже уборка. То есть систематически мы проводим уборки в парках. То есть, ну, я считаю, это нужное дело, потому что людям тоже надо где-нибудь отдохнуть, выйти. Что еще людям сказать? Просто не сорите, сильно много. Аккуратно сложили, в урну выкинули. На сегодняшний день идет установка урн по парковой территории. Мусор вывозится. Может быть, не так часто, как хотелось бы, но мы над этим работаем. То есть, пришли, отдохнули, обязательно уберите после себя.